Максим, ну сегодня сценарий игры получился с точностью, да наоборот. Обычно ну, да. вы сразу пропускали, потом вырывали. Сегодня не получилось. На ваш взгляд, почему? Да, я вообще не пойму, если честно, что произошло в последние 10 минут. Как у меня аномалия. Аномалия. В первом, в первом тайме атака намного лучше выглядела. Во втором немножко вроде подсели, наверное, физически. Мы, мы вроде как и контролировали игру, и мяч забили, и все было нормально. Потом... Потом вы сами потом... потом было потом. Проиграли. Значит, значит по игре проиграли. Значит, что-то мы не доделали, значит, мы где-то расслабились или... Не знаю. Значит, что-то мы сделали не так, надо. Ну, то есть, если я правильно понял, пока что вы сами не поняли, что случилось. Я думаю, что никто не понял, как так получилось. Что мы вроде и контролировали игру и скажем так, упустили победу. И не только победу, а пора... получили поражение на последних минутах. Вот. Там Сумбур был, ребята, я не знаю, как будто их заменили последние 10 минут. Началось вообще непонятное движение, бровновское какое-то. Начали отдавать. Все началось с потери в середине поля, когда наш защитник перехватывает мяч. У него, возле него нет ни одного игрока, он его начинает отдавать в середину куда-то, когда вообще этому предпосылок нет. И дальше пошло, пошло, пошло. И... Я понял. А какую оценку судьям поставили? Ну, я знаю, да опять же, ставить будет Александр. Я скажу, что судьи сегодня справились, в принципе, отлично. Две, две горячие команды обычно эмоции зашкаливают, а сегодня, чем ну, как бы тихо. Да, судьи практически не видно тихо, было. Тихо, мирно, да. То есть вопросом по пенальти нет у меня. По карточке, да, вторая желтая, железная, ну, то есть, что сказать, что сказать, сказать там что-то он нам не дал. Да, у нас был момент в первом тайме, но там наш нападающий продолжил играть, это, как бы, если бы он упал и судья не дал, это уже были какие-то мега-атаки, все по игре. По боковым, в принципе, то, что я видел, все нормально, там, ну, по вне игры не могу судить, потому что я все-таки не я это не могу. Я вас понял, спасибо. Пожалуйста.